Но идея наша общая, потому что танец молодоженов — это как бы неотъемлемая часть любого торжества, любого банкета, когда молодые выходят и танцуют. А именно, чтобы сделать его так качественно, красиво, конечно, решили оба, потому что такое событие бывает раз в жизни, и хочется, кстати, себя хорошо показать людям, чтобы им было приятно смотреть на нас, чтобы это запомнилось, чтобы мы потом в будущем могли посмотреть, какие мы были молодые, какие у нас идеи возникали. Вообще, наверное, предполагается, что мы танец делаем вот для кого-то. Я, наверное, в первую очередь делаю это для родителей. Потому что родители мои как-то не особо верят в то, что у нас там получится. Конечно, там переживают за нас, все там, но не особо верят, что танец получится. Поэтому я хочу вот в первую очередь, конечно, сказать, что мне мама сказала: да, вы молодцы. Вот, ну, там, думаю, всем остальным тоже, надеюсь, понравится. Я думаю, что они будут ошеломлены нашим танцем, у них эмоции будут плескаться, будут аплодировать. Я думаю, им понравится, и они надолго запомнят этот танец. Затруднение есть, потому что есть некоторые движения, они не то что сложные, просто их нужно под музыку их как бы одновременно сделать. Тут нужна сосредоточенность. Вот. Элементы какие? Это, наверное, все-таки движения, когда мы идем в одну сторону, в другую, делаем шаги навстречу и в стороны. Вот здесь уже как-то проблемно сделать, потому что нужен полный синхрон. Но эти движения как бы мне меньше нравятся. Мне больше нравится эмоциональная часть, когда вот в песне «Жетем» играет припев, сильный такой, мощный, и когда мы кружимся. Вот мы делаем поддержку и кружимся, кружимся, кружимся. Это такой самый интересный эмоциональный момент. Просто приятно смотреть. На 100%, конечно, скажу, что мы на 100% не справляемся. Ну, наверное, процентов на 80. Совсем готовым будет, наверное, процентов на 90. Ну, процентов на 78 это да. Ну, техника, конечно, красиво, когда все технично, но, конечно, хочу чувства больше. Но, в принципе, так и выходит, потому что мы путаемся все время в шагах, во всем. Ну, профессиональность в танцах — это не самое главное для того, чтобы получился красивый танец. Я считаю, что главное — это чувства, которые у нас есть друг к другу, которые мы испытываем. Эти чувства нам помогают делать красивый танец. Я думаю, у нас все получится. D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille, au moins souvent te réclamait, presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots, de rêves, je vais crier: je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. D'accord, je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets, même ceux d'un seul un frère et le gardien inavoué. Dans cette maison de pierre, Satan nous regardait danser. J'ai tant voulu la guerre de corps qui se faisaient la paix. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça.
Ребята молодцы. За 2 недели сделали огромный шаг вперед. Игоря мы знаем уже давно, он ходил к нам на занятия. Лизу вот только недавно увидел, но все равно сделали большой шаг вперед, смогли многого добиться. Для обычного человека все движения ИПА на самом деле очень тяжелые. Выполнили хорошо свои поставленные задачи. Ну, если мы меньше смеялись, было бы, наверное, еще больше прогресса. Но много-много, мы очень позитивный человек, смеется постоянно, поэтому у нас есть такие минусы с этим связаны. А так, есть способности, можно всегда стремиться и добиваться успехов. Стремление и желание могут сделать многое. Молодцы. Освоить такой танец со сложными элементами, сложными поддержками, передать это настроение танца, эту чувственность, эту музыку, это заслуживает большого уважения. Я думаю, что новичкам это очень сложно, но они смогли с их настойчивостью, с их настырностью. Я думаю, что вся их жизнь дальнейшая в браке будет такая же счастливая, как и этот танец.